Начинающие литераторы, за которыми будущее чувашской поэзии, прозы и драматургии. В республике завершился 8-й конкурс литературного творчества молодых авторов «Открываем новые имена». Победителей и призеров чествовали в Чувашской детско-юношеской библиотеке. Какую награду, помимо грамот и подарков, молодые авторы считают самой ценной, расскажем в нашем материале. Шуршание страниц в одном из залов библиотеки повсеместное. В руках молодых авторов непростое издание. По сути, они сами виноваты в хорошем смысле слова, что сборник «Открываем новые имена» появился на свет. В него вошли лучшие работы начинающих литераторов. Произведения прозаические, поэтические и драматургические. Тираж издания скромный, всего 80 экземпляров, но тем оно ценнее. Я подержала сборник в руках. Настолько он красочный, красивый, настолько в нем чувствуются новые мысли, новые идеи и новое вдохновение. Республиканский конкурс литературного творчества молодых авторов прошел уже в 8-й раз. По итогам каждого, говорят организаторы, стараются выпускать сборник лучших работ. Иногда страниц в книге много, иногда чуть поменьше. Все зависит от количества и качества присланных материалов. В этом году в творческом состязании участвовали 54 молодых литератора из 11 районов и 2 городов Чувашии. Стихи слагают и пишут прозу как школьники и студенты, так и работающая молодежь. Среди призеров и победителей есть даже мировой судья и преподаватель английского языка. Учитель Дарья Вострецова, к примеру, пишет стихи с 12 лет. Участвую впервые в данном конкурсе. Для меня это выход из зоны комфорта, так скажем, потому что я боялась себя показать. Это на самом деле большая работа над собой. А в будущем себя видишь в литературе? Сложно загадывать, но если муза поможет, для меня это была бы огромная честь. Работы молодых авторов оценивало авторитетное жюри. Среди них заслуженные работники культуры, лауреаты всевозможных литературных премий, известные драматурги и прозаики. Они в один голос утверждают, будущее родной литературы в надежных руках. Я думаю, каждый участник нашего конкурса в будущем сможет сам такую же великолепную книжку издать. И не одну. Такие конкурсы – это трамплин в будущее литературы. В этом году больше половины всех присланных на творческий конкурс работ на чувашском языке. Такое положение дел, говорят организаторы, радует. Из года в год растет и уровень мастерства молодых авторов. Многие пишут настолько профессионально, что их не стыдно настоящими писателями назвать и открывать их имена широкой публике. Евгения Зиновьева, Марина Корягина, Андрей Шокрев. Вести Чувашия.